задумываться о той или иной патологии. Правила аускультации. Положение больного должно быть соответствующее. Вот здесь мы должны выслушивать и в ортостатическом, и в клиностатическом положении, и стоя, и лежа, и на правом боку, и на левом боку, и на спине. Потому что одна из позиций может не дать существенной картины того, что творится с сердечно-сосудистой системой. Положение врача напротив пациента мы должны стоять, в разные фазы дыхания выслушиваем, на вдохе, на выдохе, просим задержать дыхание. В разные фазы дыхания обязательно, потому что, допустим, на вдохе сердце находится в одной позиции, там верхушка может прижиматься грудной клеткой ближе к фонендоскопу, и вы можете услышать те явления, которые бы никогда не услышали, когда слушали бы только на спокойном дыхании. В определенных точках не где попало ставим фонендоскоп, а точки, которые заранее определены, и давно ими мы пользуемся последовательно. Правила восьмерки, позже мы разберем эти точки. И после физической нагрузки. После физической нагрузки возрастает шумовая картина, усиливается ток крови, и если есть какие-то патологические шумы, то, конечно, они лучше будут слышны. Так выглядит аускультация сердца. Вы видите, что врач выслушивает пациента, который находится в вертикальном положении. Анатомическое положение клапанов сердца. Оно не у всех клапанов соответствует точкам аускультации. Мы не можем фонендоскоп поставить четко над проекцией клапана, из-за того, что либо этот клапан скрыт какими-то костными структурами, которые будут мешать аускультации, либо клапаны очень близко проецируются друг к другу, и мы не можем выслушать раздельно их работу. Поэтому обычно слушаем по току крови. И ток крови, он как бы передает звуковую характеристику от того или иного клапана. Итак, первым слушаем двухстворчатый митральный клапан. Он расположен напротив места прикрепления левого четвертого реберного хряща, ближе к верхнему его краю. Но это не точка аускультации его, а это его проекция. Просто в тесте есть вопросы. Итак, мы спрашиваем, где проецируется двухстворчатый митральный клапан. Так вот, знаете, напротив места прикрепления левого четвертого реберного хряща, ближе к верхнему краю грудины. Клапан аорты находится сзади грудины на уровне третьего реберного хряща, чуть левее средней линии тела. Клапан легочной артерии расположен позади левого третьего реберного хряща у самого края грудины. Видите, с аортой почти рядом. Трехстворчатый клапан находится сзади грудины, приблизительно на середине линии, соединяющей конец третьего реберного хряща с правым пятым реберным хрящом. Таким образом, проекция клапанов очень близка, они соседствуют, и в точках проекции мы фонендоскоп поставить не можем, потому что шумовая характеристика с одного клапана передастся на другой, и нам покажется, что это явление не с того клапана, а с соседнего. Точки аускультации сердца зависят не только от места возникновения звуковых колебаний, но и от проведения к потоку крови и прилегания грудной стенки отдела сердца, в котором они образуются. Поэтому благодаря этому физическому свойству и анатомическому мы и пользуемся, и слушаем достаточно успешно работу клапана.
Итак, точки выслушивания. 5 основных точек, которые вы должны обязательно помнить, не путаться. Первая – это верхушка, двухстворчатый клапан митральный, там выслушивается, на верхушке. Обычно это на 1,5 сантиметра внутри от левой синусичной линии в пятом межреберье. Вторая точка – это точка клапана аорты. Справа во втором межреберье мы ее выслушиваем. Третья слева во втором межреберье – это клапан легочной артерии. Четвертая точка аускультации – нижняя треть грудины, трехстворчатый клапан. И пятая точка – хрящ третьего ребра, клапан аорты. Мы ее еще называем точка Боткина-Эрба, потому что Боткин и Эрб независимо друг от друга ее открыли. Это точка пятая, она для лучшей аускультации клапана аорты. Особенно, когда есть недостаточность клапана аорты и кровь обратно устремляется по аорте через несомкнутые створки в левый желудочек. Вот этот регургитационный шум мы хорошо слышим в этой точке лучше всего. Чтобы вы лучше запомнили, посмотрите еще схематически, как это выглядит. Значит, тут первая точка аускультации на верхушке сердца, место выслушивания митрального клапана. Вторая точка, это второй межреберье справа грудины, это аорта. Она красненькой точечкой обозначена у правого края грудины. Третья точка, второй межреберье слева грудины, клапан легочной артерии. Почему вот мы их так выслушиваем? Потому что хоть и находятся они все оба третьего реберного хряща, как мы изучали проекцию, но как бы за грудиной одна чуть-чуть правее, другая чуть-чуть левее, но над грудиной мы не можем послушать, и они рядом, но благодаря току крови аорта несет кровь как бы чуть правее от места отхождения, легочная артерия левее. Таким образом мы пользуемся тем, что звуки передаются по току крови. Четвертая точка – это основание мечевидного отростка, выслушивается у конца грудины справа на уровне 5-6 реберных хрящей или у места соединения конца тела грудины с мечевидным отростком справа. Там мы выслушиваем трехстворчатый клапан. И пятая точка – это точка Боткина-Эрба, третья межреберье у левого края грудины. Это дополнительная точка, как я уже сказал, выслушивание артериального клапана. И есть еще 5 дополнительных точек. Для чего нам надо дополнительные точки? Для того, чтобы мы дополняли сведения, которые получили из основных. Это 6-я точка. Третье межреберье, точка Эрба называется. Там выслушивается аортальный клапан. Если точка Боткина-Эрба сразу у грудины, то здесь она как бы по всему межреберью слушается. 7-я точка, второй межреберье, точка Наунена, клапан легочной артерии выслушиваем здесь. 8-я дополнительная точка у мечевидного отростка, точка Левиной, трехстворчатый клапан. 4-е межреберье, и это уже будет 9-я точка, мезокардиальная, двухстворчатый клапан там выслушивается. И 10-я точка ягулярная, проведение шумов над ягулярной вырезкой. Вот такие все точки. Но вы 5 должны знать очень четко, а дополнительные, как дополнение, чтобы совершенствовать себя. Итак, изучим сейчас тоны сердца. В норме существуют всегда первый и второй тон. Редко в норме могут быть 3-й и 4-й тон. Мы обсудим, у кого они могут быть. Значит, первый тон, он систолический, второй тон диастолический. Чтобы вам не перепутать, вы первый или второй тон выслушали, вы должны
понять вот это систола, если он совпадает первый тон с пульсом, и так мы оцениваем. Выброс в аорту произошел, порции крови. Первый тон, после него идет пауза короткая, потом второй тон, после него длинный. Третий и четвертый тон возникает не всегда, а лишь у молодых возбудимых лиц тонкой грудной стенки. Если у взрослого человека мы выслушаем, то это всегда патология. Итак, компоненты первого тона, их 4. Предсердный, клапанный, мышечный и сосудистый. Вот эти все 4 компонента, они следуют один за одним, но через очень короткие промежутки времени, так что наше ухо не может отличить вот эту паузу от одного компонента до другого и воспринимает все как единый тон, первый. Но если бы мы разложили эти компоненты, допустим, фонокардиограмму записали бы, где четко записываются все звуковые волны, то мы бы нашли, что самый первый это предсердный тон, но он самый слабый по силе, по вкладу звучания. Потом клапанный, потом мышечный, потом сосудистый. Самое мощное влияние на звучание тона оказывает клапанный компонент. Поэтому мы, если что-то с клапаном случается, допустим, недостаточность или стеноз, то мы в первую очередь подразумеваем, что тон изменился за счет проблем органических с клапаном. Потом мышечный компонент, потом сосудистый и предсердный, он самый тихий, самый слабый тон. Здесь графически дано изображение этих компонентов. Вот они разложены по составным своим частям. Аускультацию мы начинаем с выявления основных и дополнительных тонов сердца. Значит, первый тон, как я уже сказал, систолический, он возникает преимущественно в фазу изоволюметрического сокращения желудочка. По физиологии, я думаю, это вам хорошо все дали, и вы этим должны воспользоваться на нашем предмете. В результате быстрого и резкого повышения внутрижелудочкового давления происходит колебание всей герметически замкнутой кардиогемической системы желудочка с различной частотой. Здесь колеблются атриовентрикулярные клапаны, мышечная стенка, сосудистые мышцы, хорда, кровь. Все это вызывает шумовые явления. И общепринятым является выделение вот этих 4 компонентов, некоторые авторы 3, опуская предсердный, но на самом деле 4 компонента. И все, что изменяется в звучании тона, относится к изменению органики, структуры того или иного компонента. Здесь схематически предложено возникновение первого тона, и опять же показаны его основные компоненты. Первая фаза – это фаза асинхронного сокращения желудочков, и вторая фаза изоволюметрического сокращения, а далее идут колебания атриовентрикулярных клапанов. Все это дает звуковую характеристику. Здесь вы видите механизм возникновения первого тона и его основные компоненты, где разбирается сосудистый компонент, где идет уже колебание начальных отделов магистральных сосудов. Второй тон, его компоненты 2. Первый компонент – колебание створок клапанов аорты и легочной артерии. Он состоит из 2 компонентов – клапанный
и сосудистый. Причем клапанный компонент состоит из колебаний клапанов аорты и легочной артерии, первый компонент, а второй из колебаний самих сосудов, его начальных отделов. Здесь указано на второй компонент второго тона, где колебания начальных отделов аорты и легочной артерии представляют этот компонент. Второй тон называют еще диастолическим, потому что он возникает в самом начале диастолы желудочков, в протодиастолический период. В связи с начавшимся расслаблением желудочком давление в них быстро снижается, становится меньше, чем давление в магистральных сосудах, которыми являются аорта и легочная артерия. В результате этого поток крови устремляется назад, клапаны захлопываются, и в течение короткого времени, около 0,05 секунды, это время занимает, колеблются вместе со стенками аорты и легочной артерии. Эти короткие и быстро затухающие колебания и образуют второй тон сердца. Два компонента, еще раз напомню вам, это аортальный и пульмональный, и каждый из них представляет работу клапанного аппарата и работу начального отдела магистральных сосудов. Поэтому первый компонент клапанный, второй сосудистый. В практике мы различаем следующие изменения тонов сердца. Изменение громкости основных тонов первого и второго, вы можете сказать, первый или второй тон ослабленный, тот или иной либо, или усиленный. Расщепление или раздвоение основных тонов. Ну, чем отличается расщепление от раздвоения? Тем, что раздвоение мы можем с вами услышать, как не одновременно происходит звучание, а расщепление мы не услышим, а только увидим при помощи инструментального исследования, ну, например, на фонографии. Дело в том, что при раздвоении вот временной промежуток больше, чем при расщеплении, поэтому ухо улавливает наше это, а расщепление может только аппаратура. И также появление дополнительных тонов сердца третьего и четвертого. Потом разберем, когда они появляются. И тона открытия митрального клапана, дополнительного систолического тона, систолического щелчка и так называемого перикард-тона. Вот это вам надо четко представлять, запомнить. Потому что то или иное изменение тона сердца ведет за собой определенную патологию. Здесь представлен механизм возникновения второго тона сердца и артерий его компонент, когда происходит колебание аорты. На данном слайде механизм возникновения второго тона и пульмональный его компонент, где включено колебание створок легочной артерии и колебание начальных ее дел. Нам надо уметь отличать тоны. Первый тон от второго. Значит, первый тон громче на верхушке, он продолжительный, идет после большой паузы и совпадает с верхушечным толчком. То есть, если его слушать пациента и параллельно верхушечный толчок ощупывать или наблюдать за ним, то вы видите, что он совпадает. Второй тон, он громче у основания, то есть во втором межреберье справа и слева, и идет после малой паузы, он короткий и не совпадает с верхушечным толчком. И если вы начнете сердце слушать, то вы услышите примерно так звучит: то там, то там, то там. То есть кто громче и длиннее, там короче и тише.
Но это то, что мы слышим на верхушке и над трикуспидальным клапаном, потому что это места выслушивания первого тона. Второй тон на основании громче сердца, во втором межреберье. Там уже вы будете слышать с маленькой буквы написано то и с большой там. Там будет так. То там, то там. То есть вы видите, что второй тон здесь будет громче. И посмотреть, где верхушечный толчок находится. Если совпадает тон, то это первый, если нет, то второй. Подробнее разберем изменения тонов сердца. Ослабление обоих тонов сердца при поражении мышцы сердца. Если мышца сердца поражена, миокард каким-то процессом патологическим, то естественно будет ослабевать мышечный компонент. А мышечный компонент ведет к ослаблению тонов. При выпускном перикардите жидкость в перикарде тоже не даст хорошо звучать этим тоном. При эмфиземе, когда воздушной подушкой, раздутыми альвеолами экранируются все звуки. Так как мы говорили, и дыхательные шумы уменьшаются, там визикулярное дыхание будет ослаблено, так и тоны из-за эмфиземы сердца вы услышите слабее. При гидротораксе, скоплении жидкости в плевральной полости, тоже будут тоны ослабевать. При пневмотораксе, скоплении воздуха в плевральной полости, тоже даст ослабление тона. При ожирении подкожно-жировая клетчатка излишняя тоже будет снижать громкость тона сердца. Усиление обоих тонов. При тахикардии, учащение, усиление сердечного выброса даст усиление тона сердца. При гипертрофии левого желудочка, гипертрофированный миокард левого желудочка сильнее будет кровь выталкивать в аорту, и все звуковые явления будут громче. После физической нагрузки, физическая нагрузка тоже будет способствовать усилению тона. У астеников, у которых тоньше грудная стенка, и мы лучше выслушиваем, при уплотнении краев легких, при пневмосклерозе плотная ткань лучше передает все звуковые явления. Ослабление первого тона при пороках сердца, недостаточность клапанов. При недостаточности клапанов нет полного смыкания створок клапана. И поэтому клапанный компонент или ослабевает, или вообще его не слышно. А мы с вами говорили, что клапанный компонент самый важный, самый большой вклад в звучание первого тона в нос. И при поражении миокарда, миокардиодистрофии различные, миокардиопатии, миокардитис, тоже может привести к ослаблению первого тона. Здесь уже за счет снижения мышечного компонента. При митральном стенозе будет хлопающий первый тон, то есть усиленный. Митральный стеноз – это когда сужение левого атриовентрикулярного отверстия, и створки клапана, для них это отверстие узкое, и они когда закрываются, то они могут друг по другу наносить такие хлопающие удары. При стенозе правого атриовентрикулярного отверстия, то есть когда в трикуспидальном клапане стеноз, тоже происходит, что и при стенозе митральном. При аритмиях, мерцательная аритмия, желудочковая стасистолия, тоже будет усиление первого тона. При полной АВ-блокаде, атриовентрикулярная блокада, будет пушечный выстрел Стражеска. То есть первый тон мы ощутим как будто выстрел с пушки.
Почему так происходит? Потому что при АВ-блокаде, мы это изучим с вами позже, не доходят импульсы до миокарда, и таким образом предсердия сокращаются в своем ритме, а желудочки в своем. Но когда совпадет, что и предсердия, и желудочки сократились одновременно, то и произойдет такой пушечный хлопающий звук, подобно выстрелу. Ослабление второго тона на аорте при аортальных пороках, на легочной артерии при пороках клапанов легочной артерии. Либо несмыкаемость створок, когда недостаточность, или при стенозе, когда сужено отверстие. Тогда створки клапанов как бы заржавели, и у них нет амплитуды размаха хорошего для того, чтобы с звуком достаточно громким они бы закрылись. Усиление или акцент второго тона над аортой при артериальной гипертензии, при поражении створок клапанов аортальных, металлический оттенок тогда будет, или после физической нагрузки, при волнении. Что такое усиление или акцент второго тона? Вот это вы должны четко себе уяснить. Значит, в норме и клапан аорты, и легочной артерии клапан выслушиваются по силе одинаково. Вот мы с вами во втором изребелии справа, слева послушаем, и мы услышим одинаковый звук. Хотя, если бы мы поставили фонетоскоп прямо на аортальный клапан или на легочный, то мы бы услышали, что сила звучания гораздо больше над аортой. Потому что аорта мощнее, давление в ней больше. Но за счет того, что аорта находится дальше поверхности грудной клетки, то эти шансы уравниваются. И мы слышим их одинаково в норме. Но если вы выслушиваете, что над аортой громче, чем над легочной артерией звучание, то вы пишете акцент второго тона над аортой. Если наоборот над легочной артерией будет громче звучание второго тона, то вы пишете, что над легочной артерией акцент второго тона. Значит, акцент второго тона – это есть усиление второго тона по отношению друг к другу. Усиление там над аортой по сравнению с легочной артерией, или наоборот над легочной артерией по сравнению с аортой. И усиление или акцент второго тона над легочной артерией при повышении артериального давления в малом круге кровообращения. Если давление повышается в аорте, значит створки артериального клапана будут с большей силой захлопываться, и наоборот. Но это то же самое, если мы дверь, вот сейчас кто-то опоздал на лекцию, зашел, из вежливости очень аккуратно ее прикрыл. То есть неслышно влетел в аудиторию, как муха, и не помешал чтению лекции. А можно было как войти? Пинком ноги открыть дверь и пинком ноги закрыть. Тогда сила удара, давления на дверное полотно было бы сильнее, и звучание было бы громче. Ну и тогда мы такого нарушителя бы попросили выйти из зала. Да? А так все нормально. Раздвоение тонов сердца. Первый тон при асинхронности закрытия атриовентрикулярных клапанов. Тут все понятно. Если клапаны не одновременно закрываются, трикуспидальные и митральные створки, то будет раздвоение, что-то раньше, что-то позже. Если они очень на небольшое время отличаются, то это будет расщепление. Мы расщепление не услышим, но заметим на фоне кардиограммы. При блокаде ножек пучка Гисса. При блокаде одной из ножек пучка Гисса импульс не доходит по нормальному пути до определенного участка, и поэтому доходит до блокадного участка
возвращается обратно и доходит обходным путем. Таким образом, на это надо время, и естественно, что этот клапан закроется позже. Поэтому, услышав раздвоение, вы должны подумать, либо блокада, либо какая-то другая причина асинхронного закрытия атриовентрикулярного клапана. Раздвоение второго тона над легочной артерией при асинхронности закрытия клапанов аорты и легочной артерии. Значит, один из клапанов отстает. Дополнительные тоны у детей, молодых худощавых субъектов, кроме первого и второго тона, сердце иногда с помощью непосредственной лучшей аускультации ухом, когда мы приложимся, а не фонендоскопом. А мы знаем преимущественно и недостатки той или другой аускультации. Да? Преимуществом непосредственной аускультации является что? Не искажение звука. Да? То на верхушке вы можете выслушать добавочные третий и четвертый тоны. Если эти люди молодые, худощавые и возбудимые, то это физиологические третий и четвертый тон. Чем обусловлен третий физиологический тон? Он обусловлен колебаниями миокарда желудочков, возникающих при быстром пассивном наполнении их кровью из предсердий во время диастолы сердца. Этот феномен аускультативно наблюдается у худощавых юношей, и обычно его связывают с повышением функций нервно-мышечного прибора сердца. В старые времена клиницисты обозначали этот трехчленный ритм нервной перепелки. Есть еще ритм перепела, это при витральном стенозе, и ритм перепелки. Поэтому вы не путайте это и объясняйте тем, кто этого не помнит. Вот если вы будете лекции читать профессора Боткина, Яблокова, очень интересно они писали и читали лекции образно, рассказывали все. То, знаете, ритм нервной перепелки – это физиологический третий тон. Просто желудочек очень быстро сбивается, наполняется кровью, и вы просто слышите удар крови об этот желудок. Четвертый физиологический тон возникает в конце диастолы и связан с колебаниями миокарда желудочков во время быстрого наполнения их кровью в период сокращения предсердий. Таким образом, четвертый физиологический тон – это ничто иное, как усиленный и отдаленный паузы от первого тона предсердий компонент. Значит, мы знаем, что 4 компонента в первом тоне есть: предсердный, мышечный, клапанный, сосудистый. Значит, в норме мы все слышим как один звук, а вот если по времени отдаляется он, один из компонентов, а именно предсердный, то мы его дополнительно слышим. Третий и четвертый тоны, они имеют низкую частоту колебаний, они тихие, редко поэтому выслушиваются. Мы можем послушать молодого возбудимого человека, у него есть третий и четвертый тон, но если мы правила аускультации не выполним, отвлечемся, будет рядом шум какой-то, кто-то будет мешать, то мы можем и не выслушать его, хотя он есть. Но на фонокардиограмме всегда эти тоны будут зарегистрированы. Надо также подчеркнуть тот факт, что если вы эти третий и четвертый тоны выслушаете у взрослых людей, то это тяжелая патология сердечной мышцы, потому что это уже патологические третий и четвертый тон. Значит, выявление этих тонов говорит о далеко зашедших патологиях миокарда. Появление третьего тона мы называем такой ритм галопа.
Значит, ну, слышали, как лошадь скачет? Вот так. Но я громко не могу сделать. То есть вот этот третий тон придает картину скачущей лошади, ритм галопа. И это называется крик сердца о помощи. Сердце как бы сигнализирует, что мне тяжело, сердечная мышца устала, примите необходимые меры. Чем обусловлен третий тон у больных людей? Сейчас мы опять немножко вернемся в гемодинамику. Значит, как принимает миокард левого желудочка, да и правого желудочка кровь из предсердий во время диастаза? Они принимают эту кровь мягко, то есть постепенно расслабляются, и мы не слышим удар крови о стенку желудочка. Он так принимает желудочек кровь, как волейболист мяч принимает. Играли же в волейбол, знаете, если мы подставим наши пальцы под подачу соперника жестко, допустим, как штакетник, то что с ними будет? Они могут сломаться, да? И мяч не туда полетит. Если мы их поставим мягко, как тряпки, то мяч их согнет дальше и пролетит. А мы умеренно жестко и умеренно мягко, то есть эластично ставим, как бы амортизируем. Так вот и миокард в норме желудочков принимает кровь с предсердий, амортизируя, мягко, эластично. И мы никакого шума не слышим. Истощенный миокард, где уже нет силы в нем, где он уже дилатирован, он просто как мешок наполняется, и первая порция крови с предсердия падает в этот мешок, и вы слышите вот этот шлифок. Это и есть третий тон. Попадание крови в неэластичный участок миокарда и вот этот шум. А четвертый тон – это усиление предсердного компонента. В норме его не слышно, потому что он тихий, слабый, а здесь для того, чтобы успеть миокарду предсердий из себя всю кровь изгнать в желудочки, они должны напрягаться, если у них еще есть компенсаторные возможности, и создается такой шум. Вот чем объяснено появление этих тонов дополнительно. Итак, еще раз перечислим дополнительные тоны. Тон открытия митрального клапана, трехчленный ритм, усиленный первый тон, второй тон, плюс тон открытия митрального клапана создает ритм перепела. Значит, почему мы слышим этот ритм и когда? Это выслушивается при стенозе митрального отверстия. Там стеноз, там препятствие. Клапан не может нормально открыться без усиления, без звука дополнительного. И поэтому происходит усиленный первый тон. Значит, трехчленный ритм перепела – это отличительный признак стеноза митрального отверстия. И мы слышим примерно такой звук. Спать пора, спать пора, спать пора. То есть усиленный первый тон спать, второй обычный, вот он, и третий тон открытия. И если вы это услышите, если вы слышали, как перепел кричит, то он так и кричит. Спать пора, спать пора, спать пора. Значит, так назвали этот тон исследователи, наши клиницисты прошлых веков, и мы это оставляем и пользуемся этим благодаря им. Ритм галопа, как мы уже разобрали, это усиление третьего тона, который в норме не должны слышать, если это не молодой, не возбудимый человек. Эмбриокардия. Но эмбриокардия взята из слова эмбрион, то есть как ритм плода.
Если кто-то слышал, вот видели акушеры, слушают сердца, уже когда ребенок там, ближе к рождению, у них такие стетоскопы, они по недоскопам слушают, то там нет такого, как у взрослого человека. Первый тон, короткая пауза, второй тон и длинная пауза. А там без пауз, везде одна пауза. Это и есть эмбриокардия. Вот если у взрослого человека такое вы слушаете, это очень плохое состояние миокарда. Эмбриокардия еще называется маятниковообразный ритм, потому что как маятник сердца. Систолический щелчок и перикард-тон. Это дополнительные тоны. Но сейчас мы их разберем. Эмбриокардия или маятникообразный ритм, как я сказал, это грозный признак тяжелой сердечной недостаточности. Наблюдается в терминальном периоде заболевания сердца, в результате падения сердечной деятельности при тяжелом течении инфекционных заболеваний, да и любых заболеваний, в результате которых появилась выраженная сердечная недостаточность. Сопровождается этот ритм учащением сердечного ритма. И вот это учащение за счет чего обычно бывает? За счет сокращения паузы. Если нам надо с вами на занятиях что-то успеть, и тему разобрать, и отработки сдать, то мы с вами что сделаем? Мы сделаем эмбриокардию. Мы до минимума перерывы сократим, да? И получится беспрерывное такое занятие. Так и здесь. Сердце, чтобы поставлять кровь и кислород в ткани, оно должно уже с меньшим количеством пауз, с более короткими паузами работать. А сократить какую можно паузу? Ту, которая больше была между вторым и первым. Поэтому укорачивается диастолическая пауза настолько, что она становится почти равной систолической, и тоны при этом выслушиваются почти одинаковыми по звучности, и картина напоминает ход часов, как вот раньше маятник был, так тык-тык-тык-тык-тык, вот так вы будете слышать, или тоны сердца плода. У кого есть знакомые плоды, беременные, если они вам дадутся, да, можете непосредственно спускаться и ухо положить. Или стетоскоп такой. И послушать, и сравнить. Перикард-тон. Это добавочный тон, может возникать при сращениях перикарда, например, при адгезивном перикардите. Когда происходит сращивание листкового перикарда, и выслушивается он во время диастолы, связан с колебаниями перикарда при быстром расширении желудочка в ее начале. То есть, во время диастолы сердце же наполняется, расширяется, а перикард расклеивается как бы на время вот этих два листка, и вы слышите этот звук. На фонокардиограмме перикард-тон будет регистрироваться через 8 сотых, 14 сотых секунд после второго тона. То есть как бы в начале. Раз, и это есть перикард-тон. Запомните, перикард-тон на диастоле проявляется. Систолический щелчок – это дополнительный тон при сращении перикарда и может возникать в период систолы. То есть между первым и вторым тонами сердца. Причина тоже сращение перикарда. Отличие не в диастолу, а в систолу происходит. Это короткий, но достаточно громкий тон носит название систолического щелчка. Поэтому мы его и назвали не систолический какой-то там перикард-тон, потому что он
тоже как выстрел пистолетный, как щелчок. Может выслушиваться систолический щелчок и при пролапсе митрального клапана, но здесь он связан с колебаниями выбухающей или выпячивающейся створки клапана в полость левого предсердия во время систолы левого желудочка. То есть кровь как бы ему дает пинок коленкой, и он раз, выступающий участок клапана как бы выправляется, и в результате этого щелчок. То есть два механизма. Либо когда сочтение перикарда и во время систолы щелчок, либо пролапс митрального клапана за счет выпячивания створки. Ну, теперь, когда вы знаете тоны сердца, перейдем к шумам сердца. Механизм образования шумов. Для того, чтобы появился шум в сердце, много не надо. Надо либо сужение просвета сосуда, тогда если по такому же сосуду, но суженному будет идти кровь с таким же давлением, как и в нормальном сосуде, то вы выслушаете шум. Вторая причина – изменение скорости тока крови. Чем быстрее будет кровь протекать по сосуду, тем шумнее это все будет, даже если ничего там не сужено. И третья причина – изменение вязкости крови. Вы видите на этом слайде рисуночек, на котором есть 4 сосуда. Видите? Первый сосуд ровненький, никаких тут нет сужений, препятствий, расширений, и движение крови в нем показано такими ровными стрелками, то есть ламинарное движение крови. Здесь шума никакого не будет. А посмотрите второй рисунок. Видите, ровно кровь течет ламинарно, и тут сужение. Кровь устремляется сюда, в это сужение, это препятствие, и вот здесь возникает шум. Значит, шум будет здесь и дальше по току крови, потому что все шумы проводятся обычно по току крови. Третий рисунок. Расширение аневризма. После ламинарного течения ровной струей здесь тоже пошли завихрения такие, здесь тоже будет шум. И четвертый – атеросклеротическая бляшка, вот она. Тромбоциты скопились, то есть тоже произошло сужение за счет препятствия, но не спазм, не стеноз, а образование бляшки. То есть преграда возникла на пути кровотока. И услышав шум такой, вы должны из 3 возможных вариантов выбрать, другими тоже методами исследования решить, в чем же тут причина. Шумы сердца – это достаточно продолжительные звуки, возникают при турбулентном движении крови, что было показано на предыдущем слайде. Турбулентность появляется при нарушении нормального соотношения 3 гемодинамических параметров. Первое – диаметр клапанного отверстия или просвета сосуда. Либо отверстие атриовентрикулярное, одно или другое будет сужено, либо устье аорты или легочной артерии. Этого достаточно для возникновения шума. Скорости кровотока, линейной или объемной. Усиливается скорость кровотока, мы получим шум. И вязкость крови. Шумы, которые выслушиваются над областью сердца и крупных сосудов, мы делим на внутрисердечные и внесердечные, интра- или экстракардиальные, в зависимости от причины, вызвавшей это. Классификация шумов. Они подразделяются на органические, мы их выделили черным,
потому что это опасно, страшно, надо принимать меры. И функциональные розовым цветом. Розовый цвет, о чем он говорит? Девочек в розовые одевают, туда-сюда. Ну, о чем-то таком не страшном, нежном. Поэтому уже стараешься воздействовать на ваши знания не только вот словами, но и даже цветом, чтобы запомнить. Характеристика шумов. Органические или функциональные, мы должны с вами определиться. Систолические или диастолические. Мы должны место максимального выслушивания шума найти, так называемый эпицентр шума, как эпицентр землетрясения. Место проведения, куда проводится, и тембр. Какой это шум по тембру? Итак, органические шумы интракардиальные при поражениях клапанного аппарата. Экстракардиальные при поражении перикарда. Поражение перикарда даст шум, но это же не функциональный, это же патология, да, органическая, но это не интракардиально, то есть не в самом себе. Функциональные шумы – это когда без органического поражения клапана. Мышечные бывают причины. При изменении скорости тока крови, при изменении вязкости крови и функциональных изменениях клапанного аппарата. Вот 4 причины функциональных шумов, когда нет органических изменений. Функциональные шумы, их признаки, характеристика. Когда вы выслушаете шум, вы должны решить, он опасный или нет, органический или функциональный. Функциональные шумы систолические, функциональные шумы на верхушке легочной артерии, функциональные шумы мягкие, нежные, тихие такие, они не проводятся, а в основном там, где есть, только слушаться, они не постоянные, то есть, то нет. И еще одна отличительная черта функциональных шумов, здесь не написано, но запомните, при физической нагрузке они даже могут исчезать, а органические только усиливаются. И нет других признаков поражения сердца. Вот вы выслушали шум, перед вами здоровый мужчина, здоровая девушка, женщина, и вы слышите шум. Никакой патологии сердца ни другими методами. Органические шумы, их виды. Систолические – это когда вы шум выслушаете между первым и вторым тоном. Ну ясно, это в систолу, да? И диастолические – между вторым и первым тоном, то есть в диастолу. Диастолические могут быть протодиастолические. Протодиастолический, запомните, это в начале диастолы. Вот начало диастола и шум. Мезодиастолический, помните, мезозойская эра. Почему ее так называют? Да. Вот и здесь, в середине диастолы, это мезодиастолический. И пресистолический. Он назван пресистолическим, потому что он в конце диастолы и перед систолой. Ну, некрасиво сказать, там, в конце диастолы, вот как мы скажем, конечно, диастолический, а вот пресистолический перед систолой нормально. Причины систолического шума. Значит, при недостаточности клапанов трикуспидального и митрального, трех- и двухстворчатого, будет систолический шум. Потому что створки плотно не смыкаются,
Во время систолы кровь идет не только туда, куда ей положено, в аорту или в артерию, но и через несомкнутые створки предсердия, и вы выслушиваете этот шум над соответствующим глазом. При стенозе могут быть шумы систолические, но здесь уже стеноз устья аорты и стеноз легочной артерии. Сужены эти магистральные сосуды, устья их, и, естественно, через такое узкое устье надо прогнать кровь, это будет шумом проходить. И при врожденных пороках сердца. Тоже запомнить.